Всем привет! Пришло время сделать в кожевенную мастерскую большой раскроенный стол. Давно уже супруга просит. Сделал с расчетом, чтобы цельный холст кожи было удобно кроить. 2 метра на метр 20. Конструкция максимально простая. Рама из профилированной трубы 20 на 20 и две столешницы. Но так как данная комната еще не окончательное место мастерской, делаю стол разборным для удобства монтажа и переноски. Ножки у стола регулируемые. Для этого привариваю гайку М14 снизу всех ножек. Разбирается стол за счет съемных поперечин. Крепятся они на вваренные в торцы гайки М8. Во всех вертикальных профилях насверливаю отверстие для крепления столешниц диаметром 5 мм.
одной стороны косынка крепится на болт к ножке стола. Для этого делаю в них по одному отверстию. Чтобы не ошибиться с центрами отверстий снизу ножек, я не делал их заранее, а после сварки досверливаю насквозь. Там, где резьбу задела сварка или заусенец, прогоняю еще раз мечиком. Не помешает все поперечины так прогнать. Перед креплением укосин фиксирую правильную геометрию рамы с помощью монтажных угольников, сделанных из фанеры. Сначала привариваю укосины к центральной поперечине. Далее, снимая по очереди каждый угольник, креплю вместо него укосину. В качестве верхней столешницы отлично подошла ламинированная фанера 13 мм. На нижнюю полку взял простую фанеру, десятку. Жаба задушила, о чем сейчас уже жалею. На ее обработку и покраску времени и денег ушло дофига. При случае заменю ее все же на ламинированную. В целом вот так. А теперь детали.
Внутрь ножки вклеиваю гайку и под пресс. Проще было бы сделать из болтов, но у меня полно ненужных гаек. Шпильку тоже сажаем на клей. Нагрузки тут никакой. Выдержит. Просто чтоб не прокручивалось. Окончание будет в следующем ролике. Кому интересно, что мы делаем, заходите в Instagram или на наш сайт. Кто еще не подписался на канал, подписывайтесь, будет много интересного. Всем добра и спасибо за внимание.